До как як оцениваете нового, кер... нового секретаря РНБО Александра Турчинова, и как его оценивают там бойовики? это Його Его называли кровавым пастором и так далее. Мы знаем, всі журналістські ставлення до Александра Турчинова. Вот там, как это спрынило? Ну, несмотря на то, что у Александра Турчинова особое отношение ко мне, я считаю, что на сегодняшний день это лучшая кандидатура. И э, дай бог, чтобы ему удалось сильную, мощную, нужнейшую организацию Совет национальной безопасности сделать таковой, как, хотя бы как она была в самом начале при Марчуке или при Горбулине. Э, я знаю, что готовится э, усиление роли, mm -hmm. законопроект какой-то, полномочия дополнительные. Це uh, тот орган, якого нам дійсно не вистачало. Uh, Поки там, к сожалению, були саме і журналісти, цей орган не виконував свою функцію. Таке призначення якимось чином вплине на хід переговорів, на вашу думку, чи від прізвища мало що може змінитися? Ми ну, знову ж таки повертаємося до ставлення так званих ДНР сторони. ЛНР так, ті, того боку. Ну, скажімо так. не любят, не подходит слово, ненавидит, ну, наверное, тоже неправильно. У них к определенному списку фамилий одинаковое стало отношение и к Порошенко, и к Турчинову, и к Порубию, и к Галатею, и к Авакову. Вот отношение с его назначением, конечно, не поменялось. Но Совет по национальной безопасности он выполняет другие функции, он не является договаривающейся стороной mm -hmm. с, с республиканцами, так сказать.